Всем привет! Меня зовут Мила. Сегодня я буду шить черный фартук из плащевки в подарок дочке. Она сейчас за границей. И там фартуков не продают. Она живет в маленьком городке и попросила меня пошить. Итак, у меня вот есть мой фартук. Я тоже его сама шила, тоже с плащевки. И я его шила тоже по фартуку. Просто вот так сложила пополам и обвела. Но я тогда забыла себе увеличить вот тут грудную часть фартука. И мой размер груди маловат, вот, ну, фартук маловат для него. То есть из-за того, что это плащевка, по одежде скользит фартук, и, ну, понимаете, да, выглядит он не очень эстетично при этом. Если грудь более компактная, оно выглядит, конечно, хорошо, и фартук лежит отлично. Но вот для большого размера груди такое не подходит, и нужно сделать выкройку самостоятельно. Делать это легко. Расскажу для девочек, которые не знают, как это сделать, но фартук пошить хотят сами. Итак, измеряем вот это расстояние у себя на груди, в том месте, где мы хотим, чтобы у нас верх фартука заканчивался. Ориентиром будут лямки от бюзгалтера, но мы это место отмеряем, но заходим за него еще ближе к подмышкам, чтобы у нас не перекашивался фартук и не съезжал, чтобы он держался как бы за нашу грудь. Вот. Вот прям сверху вот так вот покажу, вот как будто вот это полотно фартука, да верхняя часть, и он чуть-чуть будет заходить за грудь и ее как бы обнимать и съезжать уже он не будет. У меня фартук лежит, получается, ну я вот так вот визуально покажу, так у нас тут одни девочки, никто не заметит, наверное, этого. У меня типа вот такого вот он, как будто он вот так выглядит сидит на мне и естественно он елозит и получается вот, вот такая у меня ситуация например некрасиво итак измеряем вот это место заходя до подмышек потом измеряем от верха фартука до талии своей вот это расстояние и измеряем вот это расстояние от пупка подставляем сантиметр и ведем сантиметр ленту сантиметровую измерительную до того места где мы хотим, чтобы наш фартук заканчивался? Либо он будет ровно у вас до по бедрам спускаться, либо он будет обнимать ваши бедра и заканчиваться немножко так вот либо сбоку бедер, ой, по бокам бедер, либо немножко заходя на спину. Ну, это по желанию, как вам больше нравится. Не советую сильно делать запах по телу, потому что это все-таки будет затруднять ваше движение и немножко сковывать ноги. Если, например, фартук отрезной по линии талии, и здесь у вас складки, и получается пышная юбка фартука, тогда, конечно, можно его вообще делать как юбку. Но вот такая самая простая модель фартука не предусматривает полного запаха. Ну, то есть мы же не официанты, да, когда вот у них узенькие такие фартуки, особенно в суши-барах длинные. Итак, вот это измеряем до подмышек, вот это измеряем и длину фартука ориентируемся сами. Либо делаем внизу его полукругом, либо делаем его квадратным, либо квадратный немножко скашиваем углы. Я уже обвела этот фартук старый. Сейчас покажу. Додаткова у меня тут один сантиметр. Вот сейчас вот видно, да? И мои утюги тут пресса стоят. И вот здесь я добавила 2 сантиметра. Получается с двух сторон 2 сантиметра. Здесь я немножко присоберу, чтобы оно не топорщилось. Подготовила все детали. Это сам фартук. Это у меня разные обтачки. Вот это цельнокроенная будет. Но я их потом сошью. Почему они все с кусочков? Ну, это я с парасольки. Вот такой вот был акционный зонтик Life, и я из него делала красные элементы. Вот это все сошью, сошью, вот будет цельнокройно она пришивается. И вот сюда обтачка еще нужна. Тоже вот из полосок сошью. Дальше сюда, наверх фартука. Вот двойная будет это у меня я сошью будет вот эта часть она 6 сантиметров складывается пополам и будет пришиваться ну я буду все показывать это я просто рассказываю что я приготовила и это карманы в виде сердечек сейчас я буду сшивать карманы застрочу вот тут оставлю часть застрочивать не буду и потом буду выворачивать их на лицевую сторону. сердечки я уже вывернула на лицевую сторону отгладила и вот эти входы нужно будет зашить сейчас по периметру проложу на машине прямую строчку верхнюю часть фартука я сложила пополам и загладила и все обтачки выгладила и загладила тоже пополам. И еще забыла сказать про пачты. Они 6 сантиметров. Я разместила уже карманы. От края у меня они 10 сантиметров, и от низа 25, немножко сделала под наклоном, чтобы рукам было удобно. Далее, здесь присобрать надо. Это я прострочила просто на машинке два ряда. И сейчас нужно за верхние ниточки нижние не трогать, потянуть и присобрать. Два ряда я прострачиваю, чтобы эта сборка была ровная, хорошо собралась и не топорщилась. Собирать я буду до 28 сантиметров. Вот это место сделаю. Вот эту полосу она у меня 8 сантиметров. Загладила ее пополам и пришиваю сюда. А вот эту вот на шею часть, она у меня 61 сантиметр, загнута пополам и я ее прострочила. Я ее подставляю вот сюда, на края, срезами наружу. С одной стороны я пристрочила на машинке вот эту сторону, потом подвернула и приметала, закрыла срез. Вот так выглядит лямка с изнанки. Сейчас мне нужно прострочить вот это место и под машинку я подкладываю это вот в таком виде лямку распрямляю она у меня смотрит наверх и прокладываю строчку в этом месте Я отметила места на кармане, откуда я буду пришивать и до куда я буду пришивать. Дальше я сделала вот такие маленькие кусочки выкроила из плащевки, тоже черного цвета. Сделала их на глянцевую сторону, потому что у меня здесь глянцевая сторона. И немножко зажигалочкой припалила, Оно ничего не цепляет, никаких заусенец нет от того, что спалились уголочки. И я вот тут буду подставлять эти усилители для карманов, чтобы они не рвались. Чтобы вот эта ткань тут не, не обрывалась. Так, все пришила вот входы в карманы вот такие свободные циклап такие я трошки подрезала ну что-то они мне большие показались сделала их маленькие так, теперь нужно обработать срезы сначала нужно вот этот срез обработать вот подол фартука до завязок Бейка у меня двойная. Оба ее среза пришиваю по краю на лицевую сторону. По всему подолу до вот этого места. Это здесь у меня уже будут завязки. Вот я пришила эту бейку и кое-где ниточки вот эти черные торчат от черного. И когда я буду вот это загибать... У меня плащевка красная, она тонкая, поэтому я же ее в два слоя делаю. И чтобы наверняка не просвечивали эти черные нитки через вот это красное на лицевой стороне. И чтобы вот эта полосочка, которая выглядывает немножко кое-где, вот сейчас вот видите, вот здесь вот так вот черная чуть-чуть. Я сейчас это подрежу только черный. Немножко. Чтобы с лицевой стороны все было красиво и оно не просвечивало. Загибаю по вот этому срезу по красному вовнутрь. Отогну и строчку проложу по красному. Так, и последний штрих. Вот это вот у меня косая бейка длинная вторая. Я нахожу на ней середину, отмечаю. На этой лямке тоже середину соединяю. И мне нужно сейчас обработать этот срез, пришить Так, здесь пока тоже обработать. И вот до сюда. То есть я пришиваю вот от этой точки, потом здесь вот так вот в круговую вот эти лямки. Ну, одна лямка у меня. И дальше вот до этой точки. И вот эти концы остаются у меня свободные. Это завязки. Сейчас я пришью и покажу, что я дальше буду делать. Вот я пришила уже, и сейчас этот край точно так же нужно обработать, как вот этот. Просто подгибаем и прокладываем строчку. Вот в этом месте отсюда. Я смотрите, видно, да? Наметка подсвет ткани я наметала, можно и на машинке прострочить. Это чтобы у меня не скользила плащевка. Я соединила эти два края. Но если вы будете шить с хлопка, то достаточно будет утюгом пройти, и ткань как бы от горячего немножко склеится, и она не будет скользить. Так, я загибаю здесь. Я тоже все это наметаю. А вот это место, оно вот так вот выглядит. Вот, как будто черти что, но на самом деле не черти что. Вот этот край загибается сюда, и потом еще раз загибается, и получается завязка для фартука. Понимаете, да? Вот так оно выглядит. Загибаем и еще раз загибаем. Все. И все срезы внутри остаются. И Получается плотная такая завязочка. И тут все спрячется, все будет аккуратно. Ну все, остается мне только прострочить это одним швом. От начала. Вот так, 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 так я прострачиваю и заканчиваю. Небольшой совет для начинающих мастериц. Когда вы что-то сметываете перед тем, как прошить на машинке, не делайте узелки на нитках. Просто оставляйте подлиннее кончики. Так вы сможете легко вытащить нитку, если она попала под строчку. Но если узелок попадет под строчку и он прям забивается, бывает во внутрь ткани, то это уже будет сделать сложно. А так вы просто закончик тянете и вытаскиваете свою наметку. Теперь берем утюг и будем гладить, утюжить, отпаривать, просуваты, кому как нравится. Все готово, все красиво. Фартук уже я отгладила. Смотрите, складки распределены, хорошо, лежат они хорошо, топорщиться ничего не будет. Карманы. Обязательно надо положить конфеты. Украина по надусе. Любить Украину. Віримо в Україну. Бережить себе и Україну. Молимося за Україну. В каждый карман по конфетке. А это мне за хорошую работу. Спасибо большое, что заглянули в гости на канал, нашли время. Я вас за это благодарю. Всех люблю, всех целую и всем пока.